Здравствуйте, дорогие мои зрители! На этот раз по вашей просьбе я хочу снять реакцию на Анкудинову Диану, песня «Вьюга», которую вы просили. Ну, по традиции постараюсь написать стихи в конце реакции. Давайте начнем, чтобы не задерживать вас и себя. Где-то там за окном ходит зима, сеет снег, белый снег ночью и днем, и меня тишиной сводит с ума. Прям сразу же. Только начала петь, а голос-то какой у нее, прям, тембр, вы понимаете, о чем я говорю. Еще шепотом как бы начинает. Очень интересно такое начало исполнения. Давайте послушаем. И опять не уснуть в доме пустом. Тихо, саваном белым вьюга домой укрой. Где-то ты засыпаешь, где-то, но не со мной. Где-то там. Все понятно? Делать нечего? Вот. Раз, и нажала. Молодец. Ну, Диана, вот всегда все по-разному. И прям душу вкладывает в песню. Вот на ее лице все выражено, что душа поет в основном. Плюс дополнение ее голос. Надо же. Такая молодая. И так быстро, как говорится, все это ухватила. Все принципы. Ладно, послушаем. В тишине ходит февраль. Ему, как и мне, сон не найти. Где-то там, вдалеке, никогда ты не поймешь. Где-то там не со мной, так и не узнаешь ты. Вы посмотрите, как они ее внимательно все слушают. А Диана, в буквальном смысле, посмотрите, она на месте, не двигаясь, создает движение. Согласно этой песне. Здорово. Давайте слушать. Саваном белым где-то ты засыпаешь, где-то, но не со мной. Кружит белая вьюга, тихо ходит зима. Слышишь, как замерзают снова я без тебя. Да. Здорово, здорово, здорово. Здорово. Ну, она всегда удивляет. Любое исполнение ее удивительно в буквальном смысле этого слова.
посмотрите, как жюри, судьи внимательно ее слушали. Они в буквальном смысле, как говорится, ушли в песню. Да. Вот девочка талант. Спасибо вам большое, что посмотрели мою реакцию. Просто я влюблен в эту девочку. Как вот в ее талант. Понимаете? Молодец. Ну, где они берутся такие? Интересно. Откуда? Вот природа ведь, да? Рождает нам. Вот в это время. Уже уходить не хочется из жизни. Понимаете? А что еще будет впереди? Неизвестно. Мне кажется, будет еще интереснее. Ладно. Все комментарии практически, как говорится. Ну, я, наверное, в стихах выражу. Да. Ну, вот у меня такой план созрел, как бы, да. Я просто дополню вот ее исполнение, текст песни. Ну, дополню смыслом. Ну, попробуйте, как говорится, в это вникнуть, понять. Смысл. Более глубокий смысл хочу изложить этой песни. Спасибо вам большое. До свидания. Я вас всех люблю. Вы у меня самые лучшие зрители. Когда вот у меня их было много разных зрителей, но вы у меня самые лучшие. Спасибо. До свидания. Любви предела нет. Любовь нам всюду о себе напоминает. Любовь любимого, любовь родителей, любовь родных, любовь людей мы вспоминаем. Когда ненастная пора тоску души сопровождает, погода и природа наши чувства возбуждают. Когда тепло мы получаем, в любви достаток пребывает. В такие дни всю полноту ее с избытком ощущаем. Свет восполняет наши чувства радостью тепла. Лучи, играя на поверхности земли, нас веселят, игривым блеском отражая веселые деньки. Они являют нам игру теней и света, в нас возбуждая надежду и мечту, что день дается нам как дар для жизни, которая полна любви, где все купаются в тенях и свете жизни для поглощения энергии, отражающих красоты и желания, которые живут в глубинах наших душ, желающих познать, что мир нас любит, и мы хотим любить без меры и безмерно. Погода будто наше продолжение. Она напоминает всем, что были в жизни нашей периоды, когда любили нас, и мы любили, беспечностью платя, и думали, что так всегда и всюду наслаждение сопровождать нас будет неустанно. Мы думали, любовь всегда в нас пребывает и устали не знает. Поэтому, когда приходит расставание, мы начинаем ощущать какую-то потерю, и сердце сжатое нам говорит: сейчас уйдет твоя прекрасная пора, держи, не упускай. И лишь зима поет нам голосом метели, вьюги, что было и ушло. Мы начинаем в ненастье понимать, что не ценили чувства ни свои и ни других в житейской суете. Метели вьюга за окном, жестокий холод, потери отражает во всех частях. Своих мы холод ощущаем. Нам страшно и тоскливо, когда погода снегом засыпает все краски жизни на поверхности земли. О, сердце! Как оно сжимается в такие холода! Трепещет, словно бабочка, и будто жизнь уходит навсегда. Цена любви в тоске
становится бесценным даром. И понимаем мы, что не согреет нас ничто в такие дни. Мы смотрим, как вьюга жизни все пути уничтожает, следы любви пороша засыпает. И все внутри кричит: вернись, вернись, любимый, я замерзаю, вернись ко мне. Всем вьюгам вопреки нам кажется, что на пути, стремясь по зову сердца, любовью движимый, любимый утопает в сугробах жизни. Но где его искать? Ведь вьюга заметает все следы. Нам холодно в тоске, и сердце, сжатое в слезах, в окно направив взгляд, предчувствует, что неминуемо нам там далеко, во вьюге, где-то погибает тот человек, кого любили мы. И только слезы, и только безысходность нас говорит: прости меня, прости. Разлука отражает все тайны ценности любви. Умейте дорожить, когда судьба к вам благосклонна. Берите крепко и держите. Потеря будет горче, горечи любой. Все, что дает любовь, всегда бесценно. И потому цените, люди, подругу жизни по имени Любовь.